Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Эту игру, если что, я начинаю играть не сам, я играю вместе с Марком. И сегодня я продолжаю сам себе строить челленджи. Старт я уже вижу у меня прекрасный. Тут есть горный вождь, есть омника. Это означает, что... Правильно. Я сегодня буду делать горного вождя магом. Вы такие думаете, в смысле? Горный вождь и маг? Да, ребят, все так. Делаю сам себе челлендж, я хочу жетон отступника, плюс посох третьего тира, а там дальше уже будет по обстоятельствам. Я про жетон отступника уже снимал ролик, да, с Кезом, очень много он вам понравился, очень много кому он понравился, очень много кому понравился, говорю. Ну вы поняли, короче. В общем, много кому он понравился. Поэтому сегодня продолжаю тестировать, кому лучше всего будет заходить жетон отступника. И я сразу хочу услышать ваш фидбэк на этот счет. У меня есть еще пару идей, кого можно будет закерить. Есть у меня на примете эта бабка под жетоном, под посохом третьего тира через 9 магов. Есть еще и берсерк под 9 магов, соответственно жетон плюс посох, ну все как мы любим. И напишите фидбэк свой в комментариях, что вы на этот счет думаете. Потому что повторять один и тот же контент, скажем так, ну будет такое. Хотя это будет совершенно иные керри, но все же. В общем, пишите в комментах, что на это что думаете. А так, ребят, присаживайтесь поудобнее. Всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего, соответственно, вам дня. Не забудь поставить свой лайк, подписаться, если не подписан. Подписывайся также на мой телеграм-канал. Ну, а кто может стать спонсором, то милости прошу к нашему шалашу. Все ссылки закреплены в описании под видео и в комментариях под видео. О, как на одном дыхании, чисто, так знаете, ровно, четко. И еще я сегодня планирую запустить стрим. Скорее всего... Хотя не, я не буду говорить по поводу времени, потому что мало ли что произойдет. Потому что, допустим, вчера у меня была авария по свету тут по улице моей, и у меня не было очень долго света, поэтому и ролик вышел с задержкой. Потому что я думал, ну, утром проснусь, по-любому что же все сделают. Ага, проснулся утром, ничего не сделали. Ну, короче, вы поняли. В общем, планирую стрим. Во сколько он будет, напишу в своем телеграм-канале. Поэтому это еще один повод подписаться. Так, старт, я смотрю, у меня шедевральный. Ставлю орков, чтобы у меня был тинкер намного плотнее. Так, понял, жетон мне не упал. Берем этот кристалл, сразу его перерабатываем. Понял, упал пакт мертвецов. Есть еще и магический плащ. Да не, я буду рандомить. Понял, спасибо за шапку. Очень крутая шапка. Это чтоб уши у меня не мерзли, короче, чтоб не болел. Просто чтоб не болел, знаете, как подорожник чисто, только на голову. В общем, какие предметы мне нужны и какую в целом я хочу сборку? Ну, естественно, я либо буду делать 9 чистых магов и, соответственно, плюс керри горный вождь. Либо же это будет сборка через синергию волшебников. Ну, через синергию волшебников мне на самом деле больше всего нравится. Но если получится чистокровных 9 магов сделать, то я не откажусь. В зависимости от того, какие здесь будут в целом маги. Вот. Все. Вы меня прекрасно поняли, поэтому... Будем говорить по поводу горного вождя. Вот в такой сборке, которую я хочу, какие я считаю ему топовые предметы. За первый тир говорить не буду, хотя нет, давайте за первый тир тоже скажу. Из первого тира хп плюс 300, норм. Так, у меня стол сильный, поэтому беру талант на плюс 1 золото за победу. По сути, я тут должен всех выносить. У меня крепкий стол, если еще найду 2 орков, то это будет вообще 10 из 10. Вот, хочу, конечно, еще баф людей получить ранний. Если бы котел упал, вообще было бы шикарно. Вот, первый тир. Медальон, хп плюс 300, мана реген, плюс броня. Это все то, что я считаю, что из первого тира топово. Ну, можно, конечно, еще и, как бы, палочку Гарри Поттера взять, 10 магического урона будет давать. И можно взять другой посох, который 20% магического урона дает. В принципе, тоже норм. Из второго тира. Мана плюс 50, must have. Плащ-пальто тоже хорошо, если против вас, соответственно, есть магический прокаст. Что еще такого? Ну, жетон отступника, естественно, если против вас будут воины либо звери, потому что магом он считаться не будет, даже если поставите синергию магии, ну, то есть магов точнее. Ну, думаю, вы сами это знаете прекрасно. Вот. Потом. Что еще такого из второго тира хорошо? Ну, естественно, жетон необходим. Ну, как вы поняли, мы играем под жетон, поэтому за жетон я не стал говорить. Жетон. Мана плюс 50, арканцы такое на самом деле, потому что 20 мана всего лишь дает. Но в принципе, если выпало, то почему бы и не взять. Плащ-пальто, жетон, который дает плюс броню и возврат 50% наносимого урона, тоже must have будет. Ну, в принципе,
В принципе, все, да. Вот из второго тира такого ничего больше нет. Из третьего тира. Сразу хочу сказать, призма не работает на горного вождя. Хоть там и написано одиночная цель, но не работает почему-то. И так же самое не работает синергия наблюдателей под этого горного вождя. Хотя это тупо. Цель-то одиночная. Почему так? В душе не чаю. Пожалуйста, пожалуйста, кастуй нормально свои ракетки, пожалуйста. О, 2 ракетки в ЦМ-очку. Ну ладно, я хоть тут раунд забрал, спасибо. Спасибо и на этом. Из третьего тира. Ну, мифриловые доспехи, естественно, это топ. 10 из 10. Посох третьего тира, это однозначно. Мы его 100% берем, мы его пропускать не можем, потому что x3 урон умножается. Как на тычку, так и, соответственно, на способность. Поэтому давайте так. В первую очередь посох первого тира. О, третьего тира. О боже. У меня столько просто мыслей в голове, столько хочется, может, вам сказать. Ну, блин. Поняли. Посох третьего тира. Сразу. 100% необходим. Потом, мифриловый доспех. Специально там против всяких хиксов, думов, сайленсов, обезоружий и тому подобное. Плюс манореген 100% дает. Наследие духа огня. Имба. Имба 100% берем. А чел гений. В яйцо закинул пак мертвецов, но пак мертвецов на яйце не работает. Запомните. Не работает. Работает вот эта вот магическая коробка, но не работает пак мертвецов. Из третьего тира что еще такого хорошего? Это, ну, шар бездны ситуативно. То есть, если против вас есть маг прокаст, то, соответственно, шар бездны мы берем. Все остальное нам нахрен не надо, если честно. Так, ладно, вот так вот сделаю. Это продам. Мне просто нужны деньги. Вот, и я думаю, ошибку сейчас и не сделал. Хотя, наверное, я сделал ошибку, то что орков продал все-таки. Ладно. Без орков побудем так. Агра, кстати, еще хочу поставить. Огр вообще будет имбовый. Я за Агра уже говорил несколько раз. И еще раз говорю. Огр новый. Это лютая имба. Особенно если получится его в 3 звезды собрать, то забейте. Чел, который с огромной аурой, и вы можете кастовать свою способность там чуть ли не нон-стопом несколько раз. У меня было такое, что у меня дизраптор кастанул свою способность, ну, сколько? Раз 5 точно подряд. Это жестко. Это очень жестко. Поэтому, ребят, я рекомендую вам все-таки попробовать собрать игра. Тут я, к сожалению, раунд проиграл. Ну, ошибку я сделал. Ошибку. Да, надо было все-таки... Надо было все-таки оставить. Оставить мне орков. Может, этих хпшки мне не хватило как раз. Ну ладно. Из четвертого тира, что я считаю must-have, это БКБ. 100% нам надо, потому что всякие контроль, дебафы, сайленсы, ну вы поняли. БКБ must-have. Можно цепочку, можно догон, но это такое. Драконий рог, естественно, имба. Это нам надо. Дальше, из пятого тира. Ну, в четвертом тире просто, ну, это очень ситуативно, но я считаю, что то, что вам критически важно, вот прям надо кровь из носа, это все-таки БКБ. Все остальное надо смотреть. Можно и рефрешер запихнуть, хотя если вы соберете его в 3 звезды, либо найдете в 2 звезды плюс агоним, то вам не надо этот рефрешер. А так, драконий рог, вот драконий рог, вот смотрите, БКБ и драконий рог, все это must-have, дальше ситуативно смотрите по ситуации. Из пятого тира. Хекс, хорошо, бессмертие, отлично, под наследие духа у вас просто горный вождь будет неубиваемый, стаки ему хрен кто скинет, и вы просто будете разваливать. Бессмертие, Хекс, чтобы контроль накидывать, плюс урон магически повышает. Щит пятого тира, ну, пригодится, ну, пусть будет. Молнии пятого тира тоже шикарно, потому что если вас будут бить, посох третьего тира будет умножать урон от этих молний. А если играть будете через 9 магов, то там урон космический будет от этих молний. В общем, топ, можно брать. Но must-have, то, что в первую очередь надо, это все-таки бессмертие. Все остальное тоже ситуативно, смотрите сами. Ну и агоним. Агоним, если у вас, соответственно, горный вождь в 2 звезды. Я здесь беру, соответственно, мастерскую бума. Мне нужен, соответственно, будет посох третьего тира. Я, наверное, кстати, может поискать. Я, в принципе, хотя ладно, я сначала жетоны... Жетон, естественно, беру. Это имба. Кеза ставлю. Ну, Кеза я реализовывать не буду, естественно. Наблюдателей тоже не буду реализовывать. Пусть просто так, ну, будет. Мне просто этот жетон пока некому запихнуть. Вот.
Скорее всего, здесь шаманы еще могут нарисоваться, потому что чел нашел нефритового генерала. А я думаю, кто-то из легендарных там фигур будет, по-любому. Может, найдет. Вот это такое. В принципе, все. Так про горного вождя я рассказал. А теперь я расскажу, почему я считаю, что горный вождь это вообще лютая имба под 9 магов. И в целом через этот жетон им посох 3-го тира. Что вы понимали, откат способности у горного вождя 6 секунд. Длительность 6 секунд. Он дает свой стоковый стан. Ну там прерывание. Но еще есть как бы обморожение от магов. А извините меня, он об землю будет бить. Дай бог каждому. Он будет станить и он будет обмораживать. Это вообще жесть. Антимаг пришел. Мне такое нравится. Предметы в антимага закинул. Почему бы нет? Вот. Ну, можно, в принципе, хпшку поставить. Да, поставлю пока что хпшку. Кеза можно продать или не продать, или продать, или пусть будет. В принципе, пусть будет. Хотя... Короче, пусть будет так как-то пока что. Там много людей играет на лустрике, мне это нравится. Поэтому тут я рад. Надо, кстати, будет еще вот это вот новое яйцо реализовать в 3 звезды. Когда-нибудь, надеюсь, у меня получится. Я хочу его реализовать в 3 звезды под лешим. То есть делаю Кири лешего. И яйцо это перевоплощать хочу через 2 мишек, либо же через 2 ханов. То есть вот так вот хочу сделать. И посмотреть, что это будет. Потому что там поглощение, ну, космические цифры пишет насчет поглощения. А как оно по факту будет, хрен его знает. Может, оно вообще работать так не будет, как я считаю. Потому что я так и не понял, как работает это яйцо. Оно работает только на друидов, когда вы перевоплощаете его в 3-звездочное яйцо. И там космические цифры поглощения и увеличения урона дает. Но там как-то либо кривой перевод, либо что. Потому что, если так посудить, по стоимости 2 этих друидов. Ну вот, допустим, бревно стоит 6 монет в 3 звезды. Если складывать 2 бревна, то это 12 монет. Это, соответственно, 120% поглощения и дополнительного урона к друидам, которых он связывает. Но это ж космические цифры, согласитесь. Поэтому я и в замешательстве. Я не думаю, что это так работает. Я больше чем уверен, что я на 200% уверен, что это так не работает. Мне кажется, это будет 60%, а не 120%. Ну, короче. Если что, в комментах меня поправьте, чтобы я четко понимал, так это или не так. Так, ну, резачка берем, идем в уровень. На 15 раунде мы, соответственно, будем брать талант на +1 к шансу выпадения. Вот. Вот под жетон. Меня там в комментариях спрашивали, типа, кто еще из мощных керри под жетон отлично заходит. Вот всем понравился кез в моей реализации, но я не до конца реализовал этого кеза. Я хочу еще реализовать его под все-таки полной синергией наблюдателей. Кстати, тоже в комментариях напишите на этот счет, что думаете по поводу керри кеза. Вот. Напомню, 2 вопроса. Хотите ли вы еще увидеть контент под жетоном 2-го тира? Потому что есть у меня варианты, как можно это сделать. И, ну, просто понимаете, жетон, он вариативен. Можно много керри сделать. Вот у меня, как я сказал раньше, есть 2 керри, которых я хочу еще сделать. И один из них бабка. И вот я считаю, что бабка это будет прям вообще развал кабин. Поэтому, короче, в комменты пишем, не стесняемся. Ну и, соответственно, по поводу кеза. Вот. Ну, в принципе, все вот так вот по вопросам, которые я вам задал. Да. Так, берем. Блин, шаманы, конечно, это будет неприятно, если шаманы соберутся. Там еще 2 играют через аптечку, это плохо. Марк, походу, что там, инсектоидов собирает? Непонятно, что там Марк собирает пока что, но... Там, кстати, ТБшку кто-то еще собирает. Интересные тут сборки. Не знаю, что тут будут за сборки, но мне очень интересно это уже посмотреть. Мне там, кстати, в комментариях писали, что Никс через волшебников это лютая имба. Именно делать, получается, Никса 3-звездочного, собирать ему хорошие предметы на плотность, чтобы он просто жил там наследие духа огня, бессмертие, щит 5-го тира, вот такое. И собирать его через волшебников на 9 нежити. Там, он, типа, говорят, что он бесконечно юзает и свои карапасы и уничтожает всех и вся, потому что там хп минимум будет у всех. Ну, это все хрень. Хан пришел. Ну, хан мне не нужен. Баф людей зато есть, наконец-то. Спустя 1000 лет мне приходит баф людей. Спасибо тебе большое.
Очень вовремя, я считаю. Надо, кстати, рандомить предмет. Надо рандомить. Это все мне просто не надо. О! А молнии, кстати, неплохо. Молнии это хорошо. Так, ну Кеза продам. Пока что в Шамана Лавы закину жетончик. Лустрик продаю. В принципе, можно еще и Кеза продать. Я могу 8 выйти. Если еще продам инчу. Не знаю. Не знаю. По-моему, меня снесли. Да, у меня сейчас Тинкер сдохнет. Да, ну, Хусик имба. Хусик имба. Ну ладно. Ну ладно. Пока что поставлю Кеза все-таки. Я хочу найти еще одного орка и поставить все-таки себе баф 4 орков. Я думаю, это будет очень сильно. Надо посох 3-го тира поискать. Блин, ну мифриловый доспех нельзя особо скипать. Но мне нужен этот мифриловый доспех. Надо брать. Надо брать. Там, кстати, нежить собирается. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я думаю, я справлюсь. Так вот. Ну я про горного вождя, в принципе, все рассказал. Мне больше это особо добавить-то нечего по поводу горного вождя. Тут древние собираются, рыцари собираются. Но на самом деле я вообще... Мне вообще плевать на них. Они мне ничего не сделают. Ну тут меня снесли, тут больно. Когда-нибудь у меня получится записать ТБшку. По-любому, кстати, подписчик должен написать мне по поводу ТБшки. По-любому. И дня не проходит, чтобы по поводу ТБшки написали. Ни дня. Так, Агра сейчас поставил. Как я говорил, Огр это имба. Я его хочу, может, даже в этой игре попробовать в 3 звезды собрать. Если получится, то будет 10 из 10. В общем. Ну, я уже рассказывал по поводу Агра. Но кто вдруг первый раз смотрит, ребят, у Агра сейчас радиус бафа. Короче, у него, блин, как аура. О, кстати, там 4 наблюдателя. Понял. У него сейчас как аура. И есть вероятность, что после того, как вы закастуете способность, она сразу откатится, но ману не восстановит. Вот как у Тинкера, видите сейчас? Бэмс. И еще раз восстановилась. Бэмс. Сильно? Это очень сильно. Короче, мне писали в комментариях, что кто-то собирал Агра в 3 звезды. Он его собирал через 6 богов еще сверху. Там такой был, такая вакханалия творилась. Ребят, рекомендую. Пробуйте. Не хочу пока что ставить 4 орка. У меня слишком сильный стол сейчас. Не хочется, не хочется. Надо, кстати, будет еще темпларку под жетоном сделать через 9 убийц. Я думаю, там вообще развал же будет кабина. Мне кажется, вот этот жетон, его 100% нужно переносить в 5-й тир. Даже не в 4-й, 3-й, а именно в 5-й. Потому что это слишком имбовый предмет. Слишком. Это то же самое, что у тебя ранняя перчатка на чистый урон появляется. Ну тоже... Извините меня, перчатка чистый урон, она дает очень много. Но не так много, как вот этот вот жетон. Потому что жетон, он работает еще на урон с руки. А вот этот вот урон с руки может только снивелировать магическое сопротивление. И все. Больше ничего не может, ну, как бы снивелировать этот урон. Это бред. Я, кстати, плюс 400 хпшки лучше поставлю. На мобов. И вот так вот сделаю. Вообще по кайфу. Да. Так, ну что. Держим за меня кулачки, что мне приходят ранние горные вожди в 2 звезды. Ладно, Агра, короче, если что, пока что продал. Не буду пока Агра. Я хочу просто максимально быстро в уровень пойти. Хоть Огр и имба, но пока что я пойду в уровень. Уровень надо брать. На 400 хп посижу лучше пока что.
Бемс. Все. 9 есть. Здорово. Что у меня тут по реликвиям? Аптечка, ящик азарта. Но я беру ящик азарта. Джекира пришел. Хорошо. Я буду ролиться, потому что у меня сейчас шанс выпадения как на 10 уровне. Надо ролиться, надо усиливаться. Так, продаем вот это вот лишнее. Антимага тоже продаем. Цемочка на манореген у меня остается. Дух пятерочка, здорово сюда. Активируем сразу вот эту реликвию. Поехали перерабатывать. ДК мне вообще ну, вот не нужен. Он не вписывается мне никуда, по сути. По сути своей никуда не вписывается. Может, мне сейчас еще легендарки будут падать, я их буду перерабатывать. Кстати, хорошо, что здесь есть легендарный леший. Можно будет лешего собрать и переработать. Еще и Зевс, кстати, есть. Надо, кстати, покупать сейчас себе волшебников. Я сейчас выиграю раунд, продам волшебницу, потом, если что, найду. И снова покупать игра. Огр нужен. Бэмс, бэмс. Давай, Тинкер, вся надежда на тебя. Тинкер, Тинкеросик, стреляй. Стреляй, как никогда в жизни не стрелял. А вы прикиньте. Не, ну это такое, это будет, наверное, слабо. Короче, у меня идея появилась. Это пак под 6 богами через нового агра. Сильно? Я думаю, да. Да шо ж так дорого? Некор-то, конечно, круто, но некор... Блин, нужен ли он мне вообще, этот некор? Да нет, нахрен он мне нужен. Продаем. Кунку, кунку, кунку вместо ДК. Можно 5 драконов. Нет, нахрен мне эти 5 драконов. Да легендарочки мне давай, легендарочки сыпь, пожалуйста. Ладно, пока так сделаю, пусть у меня будет баф людей чуть-чуть. 9 воинов, о, ну меня тут сейчас несут. Сейчас будет больно. Или не будет? Не, будет. И или не будет? Ничего себе. Я думал, мне сейчас будет бобо. Омник. Блин, омник нужен. Горный волк. Здорово, мое солнышко. Здорово, моя заинька. Омник есть. Горный вождь есть. Теперь собрать бы его в 2 звезды, и все, и жизнь удалась. У меня сейчас есть 3 героя, которые мне необходимы. Осталось только теперь собрать себе 9 магов. И посох 3-го тира найти. Не знаю, наверное, я сейчас сделаю ошибку. 2 горных... Кто там 2 моих горных вождей забирает? Не трогать моих горных вождей. Да не, пока что мне слабоват. Хотя... Нормально. На автопокупку на всякий случай ставлю горного вождя. Так, Зевс. Блин, ну мне не надо Рубик, у меня будет тогда... Ладно, пусть будет так пока. Опять Рубик. Да мне этот Рубик-то не нужен. Не нужен мне этот Рубик, не нужен. Так, Марк играет через 5 драконов. Не через 5 драконов. Он играет через ведьмаков пока что. Больно. Больно. С Траксой это в 3 звезды. Единственный плюс то, что у Марка мало хп сейчас, но у него есть Тракса. Надо будет, кстати, Траксу попробовать сделать. Вы прикиньте, Траксу под жетоном, под посохом, в 3 звезды. Там же урона будет космос. Так, яйцо есть. Беру вампиризм. Вампиризм имба. Вампиризм имба. Так, игра сюда. Вот так вот сделаем. Вот. А ну продам пока. Я тебя продам. Так, отлично. Дурак, Саня, ты дурак, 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 дурак. Яйцо, если что, я не хочу тратить.
Я бы мог потратить на лешего, но не хочу. Не хочу, потому что мне это яйцо пригодится на горного вождя. А вдруг он мне сейчас упадет с этого? Я возьму его и потрачу. Я мог бы вообще его перерабатывать, но не хочу, ребят. Надеюсь, вы меня поймете. Наследие духа огня. Мне посох третьего тира надо. Надо посох третьего тира. Ладно, берем. Против нежити тоже хорошо будет. Спасибо за бесполезную спектру. Так, парад. Ну давай, горный вождь, ну ты мне уже нужен. Еще один аппарат. Ну я, конечно, жесткую ошибку совершил, то, что взял и рольнул. Так. 9 магов уже поставлю. Не рольнул, а продал импресску, имею в виду. Жесткую ошибку сделал. Ребят, не повторяйте такой ошибки. Ну я просто спешу, я волнуюсь, понимаете? Волнуюсь, переживаю. Это нервы. Так, давай искать. Посох, посох, посох. Посох, посох, мой родненький, но не успел. Все. Ребят, я почти укомплектованный. Готовьтесь, сейчас пойдет контент. Как только в 2 звезды его соберу, там вообще вдвойне контент пойдет. У меня горный вождь только что с помощью агра откатил себе способность. Все, поехали. 9000 урона, здорово. Ой-ой-ой, какая же это будет сейчас вакханалия. Так, Джакира в 2 звезды пойдет. Пойдет. Так, свенчик есть, хорошо. Перерабатываем. Пошли, Легия, пошли, но не те. Еще один Зевс. Как же я не хочу яйцо на Зевса тратить. Так, ладно, 2 волшебника сюда. Сюда. Вместо морской волшебницы мало летать будет. Мало ли. Блин, хочется полностью сролиться и попробовать найти все-таки горного вождя. А, кстати, Тайдах. Так, смотрим. Тут и гидов 3 звезды, это проблема. А нормально так урона так вношу я на секундочку. А ну-ка, ну-ка, кто кого? Гидов 3 звезды. Или горный вождь. Я ставлю на горного вождя. Бэмс, бэмс, бэмс. Чисто ополые. Наказываю. У меня же еще и тычка магическая. Пока что, правда, слабенько, но ничего страшного. Кстати, у горного вождя же с руки там огромный урон. Если в 3 звезды его собрать. И он огромно плотный еще. Блин, ну Зевс это, конечно, круто. Ну, пожалуйста. Я, кстати, переволновался там немножко. И хотел сказать, что Тайд в этой игре будет, а Тайда-то в игре нет. Ну одного, ну одного. Ну, дай горного вождя, ты падла. Одного. И в 2 звезды его соберу, пожалуйста. Бимс, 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 ля. 9200 урона и 4600 от Зевса. И, кстати, если что, из-за того, что у меня Зевс 2 звезды, я сейчас чувакам намного больше урона в табло прописываю. Опа, Зевс. Зевс это хорошо. Так, плотность. 2800 хп просто у этого молодого горячего, ребят. Ничего себе там Зевсов. Ничего себе там Зевсов мне прет. 1 Зевс хорошо, 2 лучше. Джакира. Джакира нам не нужен по итогу. Пожалуйста. Дай мне сейчас одного горного вождя. Не прошу 2, дай одного. Там, кстати, Марк поставил себе 4 морских, но против тычки это не поможет. Но я через способность играю, поэтому немножко это ему поможет. Но у меня пока что нету горного вождя. У меня в 1 звезду. Но это все равно сильно. 450 урона с руки. Бэмс, бэмс, бэмс. Ребят, 14, ну, почти 15 тысяч урона. Ладно, не почти, 14 200. 14 200 урона. Это только он в 1 звезду. В 1. А что будет, когда его в 3 соберу? Там же вообще жесть будет. Ну, 3 это, конечно, губу раскатил. Единственное, что я смогу собрать, это в 2 звезды плюс огоним его.
Хотя у меня Кстати, я на 35-м раунде возьму реликвию яиц и соберу себе Зевса. Чисто на сдачу. В 3 звезды. Да. Сейчас, если я еще найду предмет, это те, которые мне необходимы, то там забей. Его хрен убьешь. Миллиард хп, миллиард всего. Он меня даже смотрит, они такие думают, что ты там такое собираешь? Прикол в том, что даже эта сборка будет хорошо работать против инсектоидов, потому что горный вождь, он массово бьет. Но надо еще игра будет собирать. Тут у меня и омник есть на подсейв. Бэмс, бэмс, бэмс. Нормально, 10 тысяч урона, здорово. Что тут у нас? Ладно, возьму кабанчиков. Возьму кабанчик. Пусть будут кабанчики. И продам их. 2 продам. Так вот сделаю все. Все остальные пусть у меня остаются. Мне в любом случае надо брать 10-й. ХП у меня до хрена. Я могу спокойно экономить свою хпшечку. Точнее, разменивать свою хпшечку. Можно не париться на этот счет. Хочу в комплекте еще и агра собрать в 3 звезды. Это же будет вообще бомба. Так это же, понимаете, это работает еще и на Омника. Потому что Омник же активирует свою способность. И там есть некая вероятность, Омник может несколько раз закастить свою способность. Это же плюс миллиард от хила. На секундочку. Посох возьму. Я ману перекину кому-нибудь. Так. Антимаг. 2 раза закастил только что Омник свою способность. Да, работает. Работает. Чисто 800 урона стычки. Ну, я тут проиграл. Мне не хватает урона пока что. Дыщ. Блин. Да не хватает. Ну, у меня в 1 звезду пока что. Ничего, живи, Марк, живи. Пока что живи. Жди, я готовлю для тебя имбу. Только придет он у меня в 2 звезды, там уже будет не до смеху. Лич. О как. Лич под синергия наблюдателей, но он будет играть, я так понимаю, через эгиду. Хотя на самом деле через Лича, мне кажется, намного профитнее было бы играть. Не против меня, конечно, но в целом. Надо медальончик еще будет найти, но мне его некуда засунуть. Мне хп надо. Надо жить. Так это 6 Зевс. Я там не помню, договорил или нет. У меня с головы сейчас вылетело, поэтому если что, то повторю инфу. Зевсом я намного больше урона наношу по шахматисту. Намного больше, там из-за того, что у него способность такая. Да, как я их разрываю, боже. 10 тысяч урона. Это только в 1 звезду. Боже, что будет, когда я его соберу в 2 и найду Аганим? Это будет сексуальненько. Найду предмет? Надо медальончик поискать пока что. Потому что что-то больно мне в лицо прилетает. Медальончик. Пока посох перекину. Посох этот мне вообще никогда не годится, он мне не нужен. Дум будет проблема, если Дум будет в меня лететь. И если вот этот чел на наблюдателях соберет себе еще и Дума, то это тоже будет вдвойне проблема. Джекира нужен мне вообще? Ну, чисто так на сдачу пусть будет. О, там чел ставит 6 воинов, 4 морских. Удачи. Удачи, ребята. Не помогут вам морские. Отвечаю. Бэмс, бэмс, бэмс. Ну, а еще и Зевс сверху докидывает. Чисто Зевс саппорт. Ну, кстати, он предметы закинул в Лича. Поможет ли это ему? Я думаю, нет. Правда, наследие Духа Огня немножко руинит все-таки, потому что она скидывает с себя все дебафы. Но и без этого справляемся. Где же мой горный вождь? Где же мой горный вождь? Ребятки, все держим кулачки, что я найду горного вождя. Так, кабанчики у меня растут потихонечку. На самом деле, мне нравится то, что сейчас сделали отображение количества золота за кабанчиков. И не надо каждого прочекивать. Можно так смотреть. И сколько раундов она стоит. Там 3 из 10 или нет. Ну, кстати, а вот 3 из 10, это что пишет? Это все-таки опять ограничение на кабанчиков сделали или что? Я сейчас не понял.
Ребята, ну-ка в комментариях, если что, меня поправьте. Неужели они сделали снова ограничения на кабанчиков? Если они снова сделали ограничения на кабанчиков, ну это шляпа полная будет. Я надеюсь, что они не сделали ограничения снова, потому что это бред. Бэмс. Так, отлично. Все, Джекиру ставлю. Дальше иду тупо в уровень. Боже, он пришел, ребята, он пришел. Аплодисменты. Просто мы должны сейчас все вместе быть в восторге от того, что он ко мне пришел. Естественно. Просто 4700 хп у горного вождя. Здорово. Что сейчас будет твориться? Помянем их всех. Я, кстати, могу сейчас Зевса в 3 звезды собрать. Потому что я взял себе талант на выпадение яиц. Вот это будет сейчас разминочка. Давай, сейчас еще, если БКБ упадет, то забей. Там тупо забей. Так, увеличенный урон по нежити, это, конечно, круто, но БКБ, как же она смотрится лучше. Хотя пусть пока будет БКБ. Мне кажется, БКБ пусть будет. БКБ будет профитнее. Так, плюс одно яичко. Хорошо. А может горного вождя получится в 3 звезды собрать? Не знаю, конечно, но может и быть. Я еще хочу Омника. И, наверное, я буду брать аппарата сверху. Либо же Квапу. Чисто ради контроля. Хотя контроль у меня и так с головой будет. Наверное, все-таки аппарата надо брать будет. Трехзвездочный Дум! Ого! Бэмс, бэмс. Все, Марк. Все. Все, пока. Пока. Бэмс. 2-3. 2300 урона с руки, ребята. 2300. Охренеть. О, сюда. Зевс 3 звезды, здорово. Здорово. Как твое ничего? Интересно, кстати, два агра, они друг другу как-то мешают или нет? 17 тысяч урона. Надо Аганим будет найти себе. Надо убирать. Уберу. Я лучше наследие закину. 5300 хп у горного вождя. 5300, ребят. Это жестко. Да, это жестко. Сейчас посмотрим, как этого типа с Думом в 3 звезды смогу снести или нет. Бэмс. Бум-бум-бум. Бэмс. А ну-ка. 1700. Бэмс. А чё так мало? Это так мало. А ну бей его об пол. А то он что-то распоясался. Бэмс. Хорошо. Леший. Да не нужен мне леший. Хотя не можно. Не можно, потому что у меня Зевс есть. Так, остался Марк, остался чел, который играет через наблюдателей. Марк делает бабку. Понял. Понял, принял. Это плохо. Но я думаю, я эту бабку разнесу в пух и прах. Слишком уж сильно. Мне эту перчатку тупо даже некому засунуть, потому что у меня трехзвездочный Зевс ранний. Ребят, трехзвездочный Зевс ранний. Бэмс, бэмс, бэмс. Бэмс. Бэмс, бэмс.
Сколько же у него магического сопротивления против него? Ну как же пофиг. Да вообще пофиг. Так, Огру 2 звезды, здорово. ЦМ-ка нужна. Ну, в принципе, пусть будет. Хотя... Дума можно запихнуть, кстати. А давай Дума поставим. Почему нет? Яйцо. Пойдет. Мне нужен Омник. В идеале мне нужен Омник. В идеале. Ладно, пусть стоит. У меня сейчас все равно кабанчики будут по 10 монет. Так, ну снова здорово. Синергия полуорков. А мне пофиг. Бемс. Бемс. А минус у него щит 5-го тира. А вот это неприятно. Щит 5-го тира. И миллиард магического сопротивления у него тоже. Но щит 5-го тира это, конечно, злостная вещь. Неприятно. Неприятно. Бух-бух-бух-бух. Это выглядит очень жестко. Серьезно. Это очень жестко выглядит. Надо еще поискать бы мне Аганим, конечно. Так, пора усиливать своих волшебников. Я агра хочу в 3 звезды. Хочу агра 3 звезды. Будет кайфово, если получится здесь горного вождя в 3 звезды сделать. Это ж будет вообще развал. Я и так их сношу, а так еще будет жестче. Боже, как это жестко. 30 тысяч урона, здорово. Да мне, по сути, блокировать-то нечего. Ладно, возьмем хаотичный договор, пусть будет. Буду получать бабки. Вряд ли игра затянется. Я уверен, что она скоро закончится. Сейчас попробуем паролить. Можно было бы, конечно, зарандомить, и вдруг чего мне могла упасть реликвия талантов. Блин, я думал, что это горный вождь. Пожалуйста. Еще одно. Пожалуйста. Дай одно яйцо. Ну. Омник хорошо. Яйцо. Им всем хана. Эх, яйцо не упало. Надеялся на яйцо. Ну чё, погнали? Бэмс, 3000 урона стычки. Бэмс, 2000 урона стычки. Бэмс. Это гигант. 8000 хп у него. 8000 хп. Куда ты кастанул свою способность в его наследие Духа Огня? Ты что, больной? Не, это забей. Это тупо забей. Вот падла яйцо не дает. Пусть 2 дума будет. У меня все равно Джакира особо ничего не делает. Кому дать эту перчатку? А это нам надо. А это нам надо. Надо. Так, Марк, здорово. Бэмс, 3000 урона, чисто антимага снес одной тычкой. Какая же это жесть.
Чисто, чтобы вы понимали, я дамажу сейчас больше, чем Свен под своей ультой. Просто с обычной тычки. Собей. Все. О, Огр. Да ну я не успею Огра собрать себе в 3 звезды. А чё мне-то ролить? Ну, Хекс можно поискать какой-то. Хотя можно Шарбезна, но я думаю, Хекс какой-то поискать все-таки. Кираса. Спасибо. Хотя на самом деле можно было бы сделать второго Керри Зевса. Чисто собрать ему там посох найти, попробовать. Призму. Боже, я когда смотрю на его тычку с руки, это ж просто жесть. Там Эгида максимально сейчас упакованная против магии. Помогает? Нет. 4000 урона, 3500. Жесть. Минус, конечно. Вот этот щит 5-го тира довольно-таки жестко триггерит горного вождя. Потому что стан возвращается, видите? Обледенение хотя бы не возвращается, спасибо на этом. Ну все, сейчас последний раунд. Можно было бы растянуть, но не буду. И так долго играю. Чисто чел 11 взял, морских поставил. И думаю такой, да чё она не помогает-то? Да чё происходит? Да как так-то? Ух ты. Ну, умника моего там сжигали, конечно, по полной. А сейчас щит 5-го тира что-то плохо вернул ему. Ну ничего. Ну ничего. Ну ничего страшного. Тяу-тяу-тяу. А у меня у двух наследия, да. А еще есть бессмертие. Ну Эгида, кстати, нормально такой урона мне нанесла. Почти 30 тысяч. Прикольно. Но. Ай, красота. Ай, хорошо. Блин, ну это очень жестко. Понимаете, это очень жестко. Я даже не знаю, как это прокомментировать, но это слишком жестко. По сути, я полностью сделал то, что хотел. Еще, ну, прикиньте, я еще Зевса на сдачу собрал в 3 звезды. Это ж вообще жесть, просто. Не, интересный патч, интересный. Но 100% вот этот вот жетон нужно относить в 5-й тир. Это слишком имбовый предмет. Вы просто вдумайтесь. Есть чистый урон, перчатка. Ну, она не дает такого прям тебе импакта. Да, она много чего дает. Условно, если был бы против меня там жесткий омник, то он бы мне порезал магический урон. Потому что поднял бы магическое сопротивление. Ой, точнее, там бы он сделал поглощение, на секундочку, извиняюсь. Там бы он поглощение урона магического и физического бы сделал. Ну, короче, это контрится. Но если против тебя керри, который бьет с руки, то, я думаю, это будет тяжело законтрить. Даже тебе не поможет миллиард магического сопротивления. Просто тот же самый вот горный вождь у меня только что по той же самой Эгиде, у которой миллиард магического сопротивления, он бил почти по 2000 с руки. А вы вдумайтесь, вы соберете себе условно темпларку, под 9 убийцами, дадите ей жетон, посох 3-го тира, а дальше просто керри шмотки. И не дай бог рапиру найдете. Сколько там урона будет? А еще крит, если x5 будет вылетать. Там забей. Короче, ребятки, играйте с жетонами, играйте через 9 магов, просто кайфуйте. Даже можно и без 9 магов играть. Если вы против вас условно инсектоиды, то там забей. Вы посмотрите, сколько там морских против меня собрали, но это не помогает. Короче, прикольно получилось, ребят. Что думаете по поводу этой игры?
Напишите в комментариях. Не забудьте поставить свои лайки, подписаться, кто не подписан. Также подписываемся на мой телеграм-канал. Все ссылки закреплены в описании под видео, в комментариях под видео. И на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.